Тем временем обостряется ситуация в Израиле. Как заявил министр обороны Израиля Йоав Галланд, более 400 ракет было выпущено по Израилю из Газы. В стране работает железный купол, звучит сирена воздушной тревоги. Сообщается, что причина массированного обстрела – недавняя операция «Щит и стрела», которую начал Израиль, ударив по объектам исламского джихада в ночь на 9 мая и ликвидировав высокопоставленных боевиков. Армия Израиля начала еще одну операцию – «Стук по крыше», целью которой является уничтожение многоэтажных зданий, в которых находится инфраструктура противника. «Стук по крыше» включает в себя 3 этапа. Телефонное уведомление жителей домов о том, что по их жилищу в скором времени будет нанесен ракетный удар и дом сравняют с землей. По намеченному для ликвидации дому выпускается ракета-прототип. Она призвана продемонстрировать жителям серьезность израильских намерений. И третье – полный снос здания уже настоящей ракетой.